Там только подушку положить и одеяло ему, и все. Вообще, знаешь, что сделай? Закрой лучше. Закрой дверь. Ему холодно сейчас будет, он вылезет. Тихо, только не греми. Не надо ничего не делать. Когда он наконец поймет, что он в воде находится? Наверное, когда она холодная станет. Ай, как ему нравится. Можно сейчас сниму? Сейчас самое интересное, не поместится батарейка садится. Тёма, это вот орёт. Пошел. Что, последняя батарейка осталась? Сейчас надо на зарядку их срочно поставить. Играется. А белые это батарейки? Что? Мигает красный. Красное это не батарейки? Может, ты у нас не кот? Может, ты у нас морж? Подожди, можно мне корабль? Нет, мне вообще ничего не делать. Нельзя с животным вмешиваться.
Это бобер. И что теперь, коте? Да убери руки, говорю. Чего буду? Не надо вмешиваться, нельзя вмешиваться. Куда ты головой своей? Да и опять тут же. Не загораживай свет. Сейчас скоро Прикольно. тихо, руки убери. И дальше себе прикинь. Так. Ну ты и кошак. Бобер. Крыса водоплавающая. Ондатра. О, точно. Ондатор. Млекопитающий. Так он так млекопитающие. Кошки тоже млекопитающие. А что они сами в воду не лезут? Ну, то, что они млекопитающие, ты не знаешь, что они должны в воду лезть. А почему они так называются? Мало